Я рад приветствовать вас на своем канале «Первый аккорд». Напоминаю, что мы с вами находимся в рубрике «Тетрадь гитариста», которая в свою очередь поделена на классы для того, чтобы мы постепенно разобрались в нотной грамоте, исключили всевозможные подсказки. Потому что, как я уже говорил, что не у всех нот есть табулатуры. А табулатура — это подсказка. В нее всегда заглядываешь и думаешь: ага, мы точно узнаем, где находится эта нота, на какой струне и на каком ладу. Поэтому даже мои ученики в моей музыкальной школе, очень многие смотрят только в табулатуру. Поэтому, скажем так, основываясь на собственном опыте, практике, я решил исключить эту подсказку, потому что все-таки нужно учиться по-настоящему, исключить все возможные, скажем так, какие-то подсказочки, которые могут нам попасться. Напоминаю, сегодня пятница, и у нас по плану разбор второй части пьесы «У камина». Ноты, которые вы скачали по ссылке еще во вторник, вы просмотрели, проанализировали, и я надеюсь, что многие из вас попытались поиграть. Я эту пьесу отношу к уровню первого класса, в точке такого уверенного первого класса для хорошего ученика, где-то так, может быть, лет 9-10, у которого уже пальцы могут, скажем так, взять всевозможные аппликатуры, не просто там по одной-две ноточки играть. Поэтому такой уверенный первый класс. Ну что, смотрим на наши ноты. Что мы видим? Как я уже говорил в пятницу, вернее во вторник, извините, мелодия переходит в нижние голоса. Давайте начнем играть с такта предпоследнего второй строчки. Будет так. И что мы видим? Фа и ре, потом ми, ре, до. Ми, ре, до мы будем играть большим пальцем. Ми, ре, до. Большим пальчиком, потому что большой палец, он дает больше плотности и такого плотного звука. Получается. Следующий такт, это уже первый такт третьей строчки. Ре, до, ре, до, си. Еще раз медленно играю. Ре, соль, фа, ми, ре, до, си. Предпоследний такт второй строчки и первый такт третьей. Без комментариев слушаем, играем. Бас. Второй такт третьей строки. Фа в басу, вверху нота до. И опять басы, опять в басах мелодия. Ре, до, си, ля. Медленно. Ре в басу си, до, си, ля. А вверху в это время звучит нота ре. Она не глушится, она половинная. Создает, так сказать, гармонический фон в своем регистре. Следующий такт, последний такт третьей строчки. Вот тут будет немножко уже посложнее. Ну, в каком плане альтерации. Значит, что мы видим? Си и ми на первую долю. Потом фа диез четвертым пальцем. Четвертая струна на четвертом ладу. Соль диез третья на первом. Напомню, что это все нотки у нас идут случайные знаки альтерации. Они не в ключе, они конкретно в одном такте. Смотрите. Ре и до, бас. Без комментариев послушайте. Немножко голоса разбросаны по диапазону, поэтому немножко так сложно уловить сразу мелодию. Слушаем.
Следующий такт. Это будет у нас первый такт четвертой строчки. Очень похож. И вот обратите внимание, последняя доля первого такта четвертой строчки идет у нас соль бикар. Соль бикар, вы помните, это отмена диеза, который стоит у нас в третьей доле. Получается, первый такт играю. Последние строчки. Си, фа диез, соль диез, ре, до, си, ля, соль бикар. Получается соль бикар на третьей и соль чистая на шестой струне. Медленно. И вот теперь предпоследний такт очень интересно. Обратите внимание, стоит у нас половинная длительность, 3 ноточки, потом в басах продолжается половинная, а в верхнем голосе идет соль диез и ми. Получается, собираем нотки фа, нижний, потом ми бемоль. Ми бемоль это четвертая струна на первом ладу. Мы в курсе «Стань грамотным гитаристом» с вами обсуждали ре диез. Мы не говорили о бемолях. Значит, бемоль – это понижение на полтона. В данном случае, с точки зрения музыкальной грамоты, здесь именно находится не ре диез, а ми бемоль. Бемоль – понижение на полтона. То есть он приставлен к ноте ми, конкретно к ней, и понижает ее на полтона. То есть это будет ми, только на полтона ниже. Вот так вот. И что получается? Собираем фа, ми бемоль и ля. Вот такой будет джазовое звучание. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Значит, играю медленно. Собираем фа, ми бемоль и ля. Считаем. Раз, два, три, четыре. На 3 у нас играется ми шестая струна, ре четвертая струна и соль диез третья струна. Будет так. 3, 4. Еще разок послушаем. Раз, два, три, четыре. Без комментариев, просто играю. И последний такт. Целые длительности ля и ля. Раз, два, 3, 4. Обратите внимание, стоит пиано. Не говорил я такое в нашем курсе, это играется тихо. Я думаю, что динамические оттенки мы как-нибудь с вами тоже очень детально обсудим. А вот, кстати, перед нашим ми бемолем стоит дим. Такое обозначение, это уменьшенный септаккорд. Тоже это с точки зрения теории еще будет интересно. Я думаю, что на нашем канале появится такой плейлист теоретический, где я буду все детально рассказывать. Я об этом задумываюсь, честно скажу. То есть, как бы практика, а теория, конечно, должна обязательно присутствовать на нашем канале. Итак, давайте попробую сыграть. Сыграю без комментариев последние 2 такта, а потом 2 строчки. Начинаем. Последние 2 такта. И легко. 2, 3, 4. Играю полностью 2 строки. 3-ю и 4-ю. Медленно. Раз, два, три, 4. Тоже, видите, технически нужно попытаться этот момент отработать, потому что так сразу, вот сходу, оно, конечно же, будет сложно играть, если те, кто не играл эту пьесу никогда. Ну что, друзья мои, попробуем от начала до конца все вместе сыграть в медленном темпе, чтобы понять полную картину, целостность, так сказать, этого музыкального произведения, и проанализируем то, что мы сыграли. Начинаем медленно.
Вот такие вот интересные, неожиданные повороты музыкальные мы видим в нашем музыкальном произведении. Ну что, пытаемся играть. Еще раз говорю, да, первый класс, я уверен, что у вас все получается, что вы пытаетесь дома самостоятельно разобраться. Ну и со мной уже, скажем так, я какие-то ошибки, возможно, исправляю у вас. Обратите внимание, на нашем канале очень много в разборе мелодических произведений. Я думаю, что вот, наверное, уже в следующий раз нужно что-нибудь взять такое технически не очень сложное, наподобие что-нибудь вроде бы этюда, для того, чтобы какие-то уже отработать быстрые техники игры. Но у нас будет вторник, у нас будет пьеса, у нас будет встреча в нашей виртуальной музыкальной школе под названием «Первый аккорд». Так что подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх, нажимайте на колокольчик. Напоминаю, что все ноты находятся внизу по ссылке. Если есть какие-то предложения, может быть, кто-то хочет какую-то пьесу разобрать, которая, скажем так, будет в данном месте очень даже полезна, то присылайте мне на мой канал в Telegram или, может быть, в ВК. Будем рассматривать, будем пытаться, я думаю, анализировать. Если что-то будет очень, скажем так, в тему, то обязательно будем это разбирать. Проводим больше времени с гитарой. Напоминаю, она очень любит, чтобы с ней проводили много времени. Тогда она ответит взаимностью. А взаимность — это ваша музыкальность, это ваша уверенность. Ну и, конечно же, ваш репертуар. Потому что самое главное у музыканта — это репертуар. Придя в любое, скажем так, какую-то компанию или музыкальное учреждение, может быть, концерт какой-то, обязательно нужно играть. Потому что без игры, к сожалению, то есть можно много говорить, но если вы ничего не играете, то понятное дело, что результата не будет. Ладно, что-то я слишком много заговорился. Нужно больше играть, чем разговаривать. До следующей недели. До встречи.